Приветствую моих подписчиков, гостей, зрителей, моих клиентов. Благодарю всех за лайки, за просмотры. Сегодня у нас расклад, хоть уже и с опозданием. Осень у нас уже заканчивается, как бы быстро она пролетела. Через неделю с небольшим уже, как говорится, декабрь, зима начинается. Зима тоже есть расклад. Расклад называется «Что такое осень?». Раньше надо было. Я все потом откладывала. Виктория Котлярова, автор этой из книги. Вот. Объемный такой расклад, 12 вопросов. Вопросы такие интересные. Ну, такой вот развлекательно-познавательный расклад. Теплые солнечные деньки. Состояние, в котором вы вошли в эту осень. То, что остается позади, недавнее прошлое. Ну, что у нас остается позади? Лето, беззаботное лето, как говорится. Что остается позади? Теплые солнечные денечки прошли, все отпуска, все, что хотели, кто что хотели, то и делали летом. Лето – это, говорит, маленькая жизнь. Так, второе. Разноцветные листья под ногами. То, что происходит с вами прямо сейчас. Энергии, которые вы проживаете в настоящий момент. Вот такие большие вопросы. Ну, листья желтые над городом кружатся. Вот вам и листья, и удача, все здесь. Все 4 времени года. Из лета пришли в осень, уже через неделю почти будет зима. Ну, скорее бы весна. Весна, мне бы скорее бы весна. Вот так. Энергия, в котором мы проживаем сейчас. Ну, разные у всех энергии. Кому осень нравится, кому не нравится. Ну, хотим мы, не хотим, времена года крутятся. И они каждый по-своему интересны сами собой. Времена года. Осенний дождь – то, что заставляет вас грустить, ностальгировать, впадать в меланхолию этой осени. Но не очень-то вы и впадаете. Расклад общий, конечно. Не очень-то вы и впадаете. Все наблюдаете, все мониторите, а листья все равно падают. Все равно это осень. Листья-то летят, падают. Снежок был, растаял у нас весь снежок. Так что хорошо. Дождя не надо нам. Лучше пускай сухая осень. 4. Спасающий от дождя зонтик. То, что поможет справиться с грустью, ностальгией, неприятными эмоциями. Вот. Сами себя радуйте. Ставьте себе цели, хоть на следующее лето. Ставьте, достигайте, несмотря ни на какие меланхолии, грусти. Вот если займетесь чем-нибудь, вам и некогда будет вспоминать ни про дождик, ни про зонтик, ни про что. Вы будете заняты своим делом, который вам нравится, который вам
приносит и доход, и достаток, и зонтиков вы накупите, каких только нет, и коллекцию соберете. Кто какие коллекции собирает, кто сумки, кто зонтики, кто очки солнечные, кто что. Вот главное, что надо занять себя чем-то. Не грустить и не ностальгировать по теплому лету. Уютный плед – то, что вас согревает этой осенью. Вот. Что вас согревает этой осенью. Уютный плед. Ну, кто-то, может, даже и про шубку новую подумывает. Кто-то обновки себе покупает. Ну, как говорится, как поработали по суду, так и покупки, обновки будут. Возможно, старшее поколение вам кому-то что-то подарит. Старшее поколение наше, у кого оно еще осталось. Вот. Так что ждите. 5. Уютный плед, что вас согревает. Ну, у всех, говорю, разные. И пледы разные, и эмоции разные, что вас согревают. Кто-то в шубку закутался, уже согрелся от эмоций, что новенькое, радостное. Ну, вот так вот. 6. Глоток горячего какао, глинтвейна. Это кто что предпочитает. Глинтвейн можно также пить как чай со специями, без алкоголя. Так, ресурс поддержки, на который можно рассчитывать. 6. Глоток горячего какао глинтвейна. Это ресурс поддержка. Ну вот, ресурс поддержка. Спокойно вам, как говорится, не дадут. Не посидеть, не какао попить. Будете защищаться от конкурентов, защищать свою недвижимость, свой бизнес, свою семью, свою половинку. Кто чего будет защищать, короче. Вот так вот. Но тоже не скучно вам будет. 6. И глинтвейна попьете, и какао напьетесь, и ресурсы поддержка у вас есть. 7. Утренний туман. То, что для вас в данный момент скрыто, непонятно и таинственно. Вот ваш утренний туман какой. Симпатичный, эротичный, сексуальный. Утренний ваш туман. Непонятно, где он был, а он достигал, а он деньги зарабатывал. И утром в туман он вернулся. А собачка-то его ждет. Верная собачка, надежная, друг. И он такой же. Вот ваш утренний туман. Рассеялся, когда вернулся вот такой мужчина к вам. 8. Книга у камина, что вас увлекает этой осенью. Чему посвящайте свое свободное время. Вот какой. Вот какие вы книжки читаете. Про любовь, про измену, про треугольники.
А что еще можно читать? Вот ваша книга. Короче, любовные романы. Как начали читать, и вас не остановить, пока вы не дочитаете. Интересные, значит, читаете романы. 9. Корзина грибов и ягод. Ваш осенний урожай. Результаты, победы, достижения. То, что вы достигли этой осенью. Вот так вот. Радуетесь вы и грибам, и корзинам, и ягодам, и бабочек вон летом вспоминаете. Значит, грибники. Грибники заядлые. Прям радуетесь этим грибам, этим корзинам, победам своим, достижениям. Вы рады, что смогли, сделали. И это вам приносит удовольствие, и вы опять мечтаете об новых достижениях, целях, ставите себе мечты, планы там, и надо действовать. Действовать, чтобы их достичь и радоваться. Так, расклад большой, аж на другой стороне у меня. Погреб, 10 уже пошло. Погреб с заготовками на зиму. То, что сейчас важно сделать. То, чем вы воспользуетесь позже. Погреб запасли, вот. Погреб, только не упадите головой. А то вот сразу вспомнила одна, знакомая хорошая, да, мы с ней в одной компании вместе работали. И вот она рассказывает: ой, батька в погреб упал. Отец ее старенький уже. А Миша, я говорю имена, вы не знаете кто. А Миша поехал, Миша туда, а там корову надо доить, а мать тоже старенькая. Короче, я всегда вспоминаю про этого Мишу, про батьку, как в погреб упал. Не падайте в погреб, будьте осторожны, это ничего хорошего не принесет. Так, что у нас с погребом? Зависло все. Не успели заготовки, что ли, сделать на зиму? Что вам пригодится позже? Вот весной, когда все таять начнет, когда уже захотел погреб, слазил, достал то, что заготовили. А что тут? Так, это у нас 10. На двух сторонах как неудобно-то. 10. Так, все правильно. 10. Что у нас в погребе там? Что у нас в погребе творится? Выбор. В погребе-то что? Погреб немножко запасли хоть. Так, погреб с заготовками на зиму. То, что сейчас важно сделать, то, чем вы воспользуетесь позже. Погреб. Замерз погреб. Погреб хороший, холодный. В смысле, там все будет храниться хорошо. Вот. На долгосрок. Много, значит, запасли туда. Всего запасли, успели запасти. И вот сделали выбор, надо или не надо запасать. Конечно, надо. Вот так. Хотели, не хотели, все равно делали. Вот так вот. Делали, запасали туда со своего
огорода, с участка. Кто что запасал, кто что, ну, короче, запасли. Эх ты, как соседи стучат. Так, запасли, намагичили, наработали в погреб, запасли. Намагичили, запасли. Наработали, погреб запасен, и вы воспользуетесь этим позже. Так, и что? 11. Первые заморозки. Главные неожиданности этой осени. Как приятные, так и не очень. Вот вам. Первые заморозки. Вон как замело. Замело. Первые заморозки. Были они у нас, да. Но все растаяло. Ничего. Первые заморозки надо. Сразу мы достаем теплые вещи. Сразу о чем-то думаем, что зима пришла. Так что какие-то мысли должны у кого-то прийти, воспользуйтесь. И это неожиданности, как приятные и не очень. Как приятные, так и не очень. И тут еще неожиданности-то. Тяжело. И быстро. Приятные неожиданности. Первые заморозки, главные неожиданности этой осени, как приятные, так и не очень. Ну как, вот тяжело, много чего запасли, полный погреб, всего есть, все в достатке. Это неприятные неожиданности, то, что пришлось много работать физически. Запасать все это. А приятные то, что уже сделано этой осенью, и вы этим уже пользуетесь. Уже. А кто-то еще и подсолнухи запасает. А еще и подсолнухи не запасли. Солнышко, светить надо. Как друг другу светить, вожжи в свои руки взяли и по жизни вперед и с песней. Все есть, все запасли, пользуйтесь, как говорится, во благо. У вас нет неожиданностей, у вас все на позитиве. Все быстро, какие, как говорится, мысли пришли, быстренько все это воплотить в жизнь и радоваться жизни. Вот так. И 12 у нас вопрос, последний. Гербарий. То, что вам захочется оставить на память от этой осени. Вот. От этой осени. Конечно, лето. Гербарий. Ой, я какие-то в книжку кидала гербарий, да, в этом году. Уже забыла, что это такое. Но клевер, наверное, я когда собирала листочки, я в книжку наложила гербарий. Ну что, лето вспоминать, что еще? То, что вам захочется оставить на память от этой осени. Ну, сил у нас хватит у всех, что пережили, считай, эту осень.
И теперь потихонечку, незаметно входим в зиму. Контролируем ситуацию. Сил у нас у всех хватает. Предостаточно. Да, запаслись энергией. Теперь только вот желание загадываем зиму пережить и, как говорится, до весны дожить. Дороги у нас все открыты, так что осень вот уже снег у нас был. Все, как говорится, и машины переобули, и сами обулись, оделись. Готовы мы к зиме. Да. И тут все листья вон летят в клочья. А эти, кто насобирал, каштаны, да. Так что все про осень. Все про осень. Тут у нас кто-то спорит со своими компаньонами, партнерами, выясняют, правильно или неправильно у них бизнес, урожай. Как бы подсчитывают свои урожаи, и что-то не так у них, не совпадают. Так, все быстро. Происходит все у нас быстро. Все у нас интернет, все у нас по телефону, все в сети, все вопросы решаются, все быстро, да, нет. И вот учиться надо, продолжать учиться. Кто чему. Вот и урожай собрал, и виноград поспел, и все, и ученики учатся, и мы продолжаем учиться, обучаться чему-то новому. Вот такой вот расклад. Интересненький, позитивненький, жизненный прям про погреб, да, про все сферы жизни тут. И первые заморозки, и в зиму входим, и обо всем. Так что вот такой расклад. Делайте себе, как вы готовы войти в зиму, с чем, какой у вас погреб, какой у вас зонтик, какой глинтвейн вы пьете и с кем книжки читаете, какие, все смотрите. Всем пока-пока, подписывайтесь, жду от вас лайки.